Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма, на своем канале Руническая энциклопедия. Сегодня я хотела бы рассказать о языке тела, то есть, чтобы вы понимали человека без слов, по жестикуляции. Так, что я хотела бы сказать? Кому нужны обряды, чистки, отжиги, отливки, может быть, открытие дорог каких-то, лечение от разных видов болезней. Также лечу от алкогольной зависимости, от курения. Что еще? Ну, делаю мыло своими руками, делаю свечи, их заговариваю, также обереги. И кому нужно, обращайтесь. Ну, жестикуляции, как вы знаете, бывают разные, да? Вот, например, человек сидит, наклон корпуса вперед. Я буду рассказывать поэтапно. Наложение, положение корпуса открывает нам ключевую информацию об отношении собеседника к предмету каждого разговора. Если верхняя часть корпуса отклонена назад или в сторону, то по тому же прикреплению, да, скрещиванию рук, велика вероятность, что человек пытается избежать обсуждения, да, разговора. Такое положение верхней челюсти, то есть части корпуса, как правило, символизирует о том, что человек, собеседник слушает вас невнимательно. Кстати, кому нужно, у меня еще есть здесь на этом канале, так скажем, физиогномика. Я физиогномика, семейный психолог. Также можете обращаться. Еще хочу сказать, что кому нужна мимика лица, да, мимика, жесты, тоже есть здесь рунические ставы, я про них тоже рассказываю. И также карты Таро, кому если нужно. Так, начнем. Возможно, вот когда человек, да, предмет этого разговора не настолько важен или интересен этому человеку, что склоняется по направлению к вам. Этот вывод поддерживают многие исследователи, в том числе работа Шленкера 1975 года. Если вы хотите, чтобы собеседник прислушался к вам и к вашим словам, нужно добиться, чтобы верхняя часть его корпуса была склонена к вам, а не отклонена в противоположном направлении. Это способствует интересу. Вы даже можете склониться к нему сами. Возможно, ваш собеседник отзеркаливает вашу собственную атмосферу и позу. Если он поддается вперед одновременно с вами, то это знак. Партнер отреагировал на ваш позитивный жест. Дальше. Демонстрация открытых ладоней. Что это вообще означает? Открытие ладони, да, вот когда руки ложат на стол с открытыми, да, ладонями, это знак мирных намерений. Он показывает, что вам нечего скрывать, вы безоружны, открыты к любому диалогу. Если вы часто видите открытые ладони собеседника, знайте, что у вас с ним хороший контакт. Это знак открытости, сигнал того, что ваши слова ценятся, воспринимаются благосклонно, уважительно к вам. Чем чаще человек протягивает руку вперед, тем больше его готовность быть с вами честным и откровенным.
Этот жест может дополнительно подкрепляться разведением пальцев или складыванием ладони чашечкой. Общение с открытыми ладонями укрепляет межличностный контакт. Человек, чьи ладони открыты, называет больше доверия. Показывание внутреннюю сторону ладони мы доказываем, что нам нечего скрывать. Лжецы чаще убирают руки из поля зрения собеседника. Позитивный смысл, да, придаваемый открытым ладоням, имеет источник объяснения. В прошлом люди показывали друг другу ладони, чтобы показать, что у них нет оружия, а их намерения исключительно добрые. Да? По этой причине открытые ладони в древнем времени, да, ассоциируются с честностью, верностью, готовностью слушать человека. Жест руки вверх, когда люди поднимают, да, которые демонстрируют готовность сдаться, имеет тоже значение безоружность. Это также объясняет, почему религиозные, да, лидеры самые эмоциональные, острые моменты всегда показывают свои ладони во время принятия присяги, там, да. Как правило, одна рука приложена к сердцу. Но это в Америке, да, а вторая поднята вверх ладонью. Если собеседник намерен быть полностью честным и открытым, он притягивает одну или две руки, да, по направлению к вам. Чем большую, да, площадь ладони демонстрирует собеседник, тем серьезнее его намерение. Как большая часть невербальных сигналов, да, эти жесты часто бессознательны. Неискушенный лжец или тот, кто лжет что-либо, да, утаивает, хочет утаить, часто прячет ладони за спину. В прошлом, да, этот жест использовался для того, чтобы скрыть оружие. Ну, это образно, я говорю, да. Женщина, которой приглянулся мужчина, да, часто держит бокал, ну, так, чтобы были видны запястья. Это можно использовать так, как открытости. В иных случаях это означает, что человек желает подчеркнуть свою искренность и добрые намерения. Жестикуляция в области рта. Жестикуляция в области рта – это подкрепление или акцентирование, да, произносимых слов, способствует установлению хорошего контакта с собеседником. Если говорящий держит руки таким образом, значит, он хочет, чтобы его правильно поняли. Он словно бы стремится придать своим словам большую силу с помощью своих рук. С помощью, да, жестикуляции. Так, открытие ладони, когда лежат на столе. Если в ходе переговоров, да, человек сдвигает свой бокал или чашку чая в сторону, руки отводит, в которую держит сосуд, что означает открытость и принятие, да? Подобное движение руки оказывает, что он хочет установить барьеры между собой и партнером. Если же бокал или чашка сдвигается в противоположную сторону, значит все равно наоборот. Разговор руками, да?
Что хочу сказать. Некоторые люди, да, владеют искусством разговорности при помощи рук. Их можно понять, даже если они говорят на иностранном языке. Такое умение особенно пригодится тем, кто работает в образовании или продаже, да. Жестикуляция поможет слушателям создать зрительный образ того, о чем вы говорите, при этом активизируется правое полушарие мозга, ответное за визуализацию эмоций и интуицию. Таким образом, в коммуникации, да, будет задействованы оба полушария. Как левое рационально, так и правое более эмоциональное. А значит, слушатели не только легче запоминают, да, новую информацию, но и сочтут ее более убедительной. Так, вертикальное рукопожатие, что вообще означает? Это сейчас я расскажу. В Древнем Риме, да, при приветствии было принято обхватывать запястье. Такой жест позволяет быстро удостоверяться, что человек не прячет клинок в руке. Да. В наши дни рукопожатие демонстрирует, что мы готовы познакомиться с человеком. Это важный способ физической оценки физической энергии. Даже сейчас, когда нам доступен любой способ коммуникации онлайн, люди по-прежнему готовы заплатить за авиабилеты, чтобы лично встретиться и познакомиться, увидеться и пожать друг другу руки. Да? На Ближайшем Востоке письменный договор не считался действительным до тех пор, пока стороны не пожмут друг другу руки. Чтобы рукопожатие помогло установить хороший, да, разговорный контакт, следует учитывать два момента. Во-первых, важно держать ладони строго вертикально. Так ни одна из сторон не почувствует себя выше или ниже другой. Во-вторых, сила ставленная должна быть одинаковой с обеих сторон. Если один человек сжимает на 70%, второй только на 50%, первому следует уменьшить давление на 20%. Кто из партнеров будет, да, корректировать силу рукопожатия, да, зависит от контента ситуации, степени из знакомства, справедливости, да, с правилами языка, тела. Так, может быть и так, что присутствие, да, группу из 10 человек, вы каждый раз будете менять наложение ладони и силу сжатия, чтобы настроить каждого разнообразное общение. При знакомстве с женщинами мужчины в знак уважения следует ослабить силу рукопожатия. При положительном отношении к женщине мужчины часто машинально, да, подстраиваться под силу ее рукопожатия. Крепко до болезненности рукопожатие может расцениваться как знак превосходства, неуважения, недостатка воспитания или эмпатии. Подобное рукопожатие должно послужить для женщины сигналом, что при общении нужно быть начеку всегда. Возможно, их мнение не будет воспринято всерьез на данный момент. Мужчины должны уяснить, что им следует контролировать силу рук. Благодаря эволюции сила сжатия кисти современного мужчины составляет 45 кг. В прошлом это было очень даже кстати, помогало держать и таскать тяжести, а также бить или метать оружие. Но совсем не кстати применять всю эту силу в рукопожатии. Мы не понимаем, как выглядело рукопожатие вновь избранных президентов, да. Так что
Как-то так. Рукопожатие обеими руками. Что это означает, когда, допустим, человек жмет руку и докасывается другой рукой до руки? Обхватывающее рукопожатие, да, обеими руками, так называемое рукопожатие перчатка, может выражать тепло, доверие, добрые чувства по отношению к тому, кого вы приветствуете таким образом. Здесь также следует обратить внимание на два момента. Сигнал того, что вы собираетесь выполнить обхватывающее рукопожатие, это выдвижение вперед левой руки. Этим движением вы даете понять, что желаете искреннего общения, вы словно бы готовы обнять собеседника. Положение левой руки означает степень близости. Чем выше вы обхватываете ею правую руку собеседника, тем отчетливее, да, вы выражаете свои сближения. Так, это выражение ваших добрых намерений. Обхватывание локтя свидетельствует о большой симпатии, чем обхватывание запястья. Однако не забывайте, что эти движения важно сочетать с другими, да, знаками доверия и поддержки, чтобы собеседник ошибочно не счел, что ваше рукопожатие выражает стремление доминировать над ним. Во-вторых, интерпретатор такого рукопожатия должен концентрировать в каждой степени его левая рука вторгается в личность, пространство другого человека. Обхватывание запястья или предплечье поможет укрепить контакт лишь в том случае, если вы уже достаточно близки. Помещение левой руки на предплечье свидетельствует об очень высоком уровне привязанности и приблизится по значению к объединению, к значимому. Если же подобная теплота невзаимна или же проявляется без повода, то рукопожатие перчатка может вызвать подозрение или даже недоверие. Таким образом, выбирая подобное рукопожатие, следует руководствоваться искренним чувством, а не просто желанием произвести хорошее впечатление на человека. Вытягивание ног. Что же это означает? Если участники, да, каких-то переговоров, да, тренингов, при разговоре результатов тесного упражнения, да, расслабленно вытягивают ноги вперед, как правило, это означает, что упражнение было интересным. Точно так же, если собеседник, который то есть до этого сидел нога на ногу, вдруг распрямляет ноги, вытягивает их вперед, то это означает заинтересованность, благосклонность. Если собеседник хочет продемонстрировать встречный интерес, он может продублировать это движение еще раз. Наклон головы в бок. Что это означает? Наклон головы, да, движение, берущее начало из животного мира. Нападающий тигр метит жертве в шею, так как это самое уязвимое место. Шея также является излюбленной целью во время боев за самку или за лидерство волчьей стаи. У людей же наклон головы в демонстрации, демонстративная, да, боевой части шеи говорит о готовности занять уязвимую позицию. Всякий раз, когда мы хотим выразить доверие, да, преданность, одобрение или интерес, мы показываем собеседнику свою шею.
Если человек слушает, да, вас, склонив голову на бок, значит, он доверяет вашим словам и соглашается с вами. Вот так. Если вы хотите, чтобы во время переговоров или споров, да, с вашим собеседником реже перебивал вас, и попробуйте слегка склонить голову вправо. Негативное отношение оппонента выражается одним или нескольким из следующих невербальных сигналов руки в карманах, да, за спиной или скрещены на груди. С сомнением потирает подбородок, плечи напряжены, руки в замке, взгляд враждебный, корпус отвернут в сторону. Так, улыбка. Улыбнитесь человеку, да, мы часто получаем ответственную улыбку, да, ответную улыбку, чтобы вызывать, да, приятные эмоции. В первобытные времена наши предки улыбались друг другу, чтобы продемонстрировать дружеские намерения или принадлежность одной из групп. Да? Сегодня улыбка часто используется для того, чтобы растопить лед при первой встрече. Исследования показывают, что привычка, да, улыбаться и меняться благоприятно влияет на наши отношения, делая их более долговременными и плодородными, плодовитыми. В процессе бесед, обсуждений такие, да, также повезло время от времени улыбаться, чтобы продемонстрировать собеседнику свое внимание. Некоторые люди улыбаются слишком много, чаще всего для того, чтобы скрыть смущение. Из-за этого они выглядят менее уверенными в себе в деловом контакте, воспринимаются менее серьезно. Что такое вообще кивание? Кивок – это знак согласия, сигнал того, что мы слушаем собеседника. Если вы хотите, чтобы человек сказал что-то еще разумно, покивая головой и принять открытую позу, это один из эффективно признанных жестов, способствующих установлению взаимопонимания в процессе разговора. Так, отзеркаливание. Вот отзеркаливание языка тела позволяет собеседнику чувствовать, что его принимают, а это хороший первый шаг на пути к взаимопониманию. Да? Друзья, влюбленные люди одного социального статуса отзеркаливают друг друга автоматически. Дети также часто перенимают язык тела родителей. Встречаясь с друзьями в следующий раз, да, обратите внимание на язык тела собеседника. Вы быстро найдете много совпадений с собственной невербаликой. Так. Гораздо реже мы отзеркаливаем незнакомцев или тех, кому, да, не испытываем симпатии, да? Допустим, людей, с которыми мы не ездим в лифте или стоим в очереди. Да? Отзеркаливание – один из самых эффективных способов, чтобы завоевать расположение человека при первой встрече с кем-то для вас важным. Попробуйте копировать позу движения, выражение лица и тембр голоса этого человека. Старайтесь не копировать все подряд, выбирайте несколько элементов, которые легко можно воспроизвести. Через некоторое время ваш собеседник подсознательно ощущает, что ему комфортно с вами общаться, вас запомнит как человека, с которым приятно общаться. И почему нельзя, хочу сказать, копировать людей? В эзотерическом, в магическом плане это
когда люди копируют друг друга, это копер называется. Это можно у человека отнять таким образом, когда копируют полностью людей. Счастье, любовь, удачу, здоровье, благополучие, деньги. Все, даже полностью жизнь могут люди перенять. Потому что когда не только жесты и движения, но одежда, как человек красится, если это относится к женщинам, если относится к мужчинам, даже, как это сказать, характер. То есть могут даже люди, ну это больные люди, те, которые следят за другими людьми, которые им как бы нравятся, они им там подражают и так далее. Есть такие люди, которые копируют звезд, красятся, подстригаются так же, как и эти звезды. Но я считаю, что это люди больные. Потому что, ну, я даже не считаю, я знаю, что это люди больные, потому что это ненормально, нужно быть самим собой. Когда человек не такой, какой он есть, значит, он двухличный, значит, он может обмануть, значит, он может лгать, ну и так далее. Ваша поза. Когда вы кого-то слушаете, да, лучше всего слегка поддаться вперед и легонько кивнуть, смотреть на собеседника, слегка склоните голову вправо, когда вы говорите, следите, чтобы, да, руки и ноги не были скрещены. Если вы стоите, держите спину прямо, как вы будете дышать глубже, чем согнутой спиной, да, спина, когда прямая, короче, распрямляете ее, да, дает людям понять, что вы даете себе достаточно пространства и воздуха. Как следствие, они с большой гордостью будут для вас слушать, да, проявляют больше интереса к вам, словам к вашим, да, и серьезно воспринимают ваше мнение. Я уже, у меня уже слова выскакивают. Расслабленные позы. Так, выступая на публике, уделяйте пристальное внимание на нескольким первым минутам. Именно в то время слушатели, да, составляют о вас первое впечатление. И здесь язык тела играет очень важную роль. Вы можете начинать каждое слово выступления одним и тем же фразами, но то, как они будут поняты слушателями, будет зависеть от невербальной коммуникации. Язык тела также значительно отображается на вашем голосе и интонации. Вот почему многие политики, да, занимаются коучами по языку тела. Они хотят улучшить впечатление, произвести на публику. Таким образом, одна из самых распространенных ошибок – пытается механически воспроизвести заученные движения, жесты, да, пытаясь изменить глубинные чувства, механические жесты, как всегда кажутся искусственными, те, которые их совершают, не производят впечатления искренних людей. Например, во время президентской кампании 2016 года многие избиратели сочли Хиллари Клинтон неискренней именно за ее мешковатой манеры. Вместо интенсивной жестикуляции она сделала ставку на заучение движений, которые часто оказались напряженными и неестественными. Многолетняя выучка привела в то, что она выглядела спокойно, но, пожалуй, не вполне искренне. Так что как-то так. Так, далее. Язык тела всегда выбирает неуверенность или неискренность. Так, означает трансформацию языка тела. Следует научиться и учитывать изменения чувств и эмоций. Перед выступлением, да, попробуйте вспомнить, как вы обычно ведете себя, когда разговариваете с друзьями, постарайтесь взять эти жесты на
трибуну. Некоторым помогает еще один хороший способ перенять кошачью манеру. Когда вы в следующий раз увидите кошку, да, или другое животное, внимательно посмотрите, как она себя ведет. Вы заметите, что кошка, да, всегда выглядит расслабленной. И когда ходит, и когда сидит, и спит, и ест, постарайтесь принять расслабленную кошачью манеру. Для этого сядьте поудобнее и полностью расслабьтесь. Сосредоточьтесь на ощущении расслабления, ищите позу, в которой вы удобно, а в которой оно окажется абсолютным таким. Приделайте то же самое во время публичного выступления. Найдите позу, в которой вы ощутите спокойствие. Почувствуйте себя собой, твердую почву под ногами почувствовать нужно. И если вы спокойны и расслаблены, то слушатели воспримут вас с ура. Так, что еще? Выразительность, да? Люди любят слушать тех, чье лицо выражает внимание к тем, открытое, располагающееся к себе выражение всегда приятнее, да, чем закрытое и нейтральное, которое вызывает недоверие. Это было установлено в 1987 году, да, Кокером Бургу и Бургу, да. Выразительность мимики также важна, как и выразительность жестов и поз. Когда слова подкрепляются движениями рук, слушателю в процессе сосредоточиться и содержании речи. Если вы сидите лучше, да, держать руки где-то между диафрагмой и подбородком. Эта область получила название, как это, коробка Клинтона. Вот. И мы подробно поговорим, да, о ней в следующем видео. Так, разумеется, важно, чтобы жесты, да, сочетались с тем, что вы говорите. Так необходимое или неожиданное движение рук в отдельных обстоятельствах может показаться агрессивным или вызвать подозрение какое-то у человека. Так. Как ведут себя уверенные в себе люди, да? Несколько так еще расскажу, и на сегодня, наверное, хватит. Уверенные в себе люди всегда принимают позу победителя, да? Это особый способ войти в мощнейшее, воцариться в нем, да. Поза стоит из множества различных элементов, которые дают понять окружающим, что вы привыкли побеждать. У вас осанка, выражение победителя. Успех приходить к вам, сам с собой вам больше не нужно беспокоиться об этом, да. Это когда человек на ширине плеч стоит, выровненная поза такая. Вы открыты, жизнерадостные, заинтересованные, поза расслабленная, но спина прямая. Ваше тело словно бы говорит: я здесь как дома, это моя территория. Победители входят в комнату спокойно и уверенно, предоставляя своему телу много пространства. Своим поведением они понимают, напоминают кошек и понимают, что они здесь главные. Те же властность и грациозность движений также
непринужденность, да, в любых ситуациях. Расслабленные плечи. Так, еще одно проявление уверенности в себе, расслабленных плеч, демонстрация шеи. Плечи слегка отведены назад, а другая, то есть грудная клетка чуть выдвинута вперед. Это признак деловитости, силы и храбрости. В первобытные времена демонстрировали грудь, сама по себе являлась знаком уверенности. Так человек давал понять, что не боится получить рану, да? Люди, которые держатся ровно, как правило, смотрят прямо вперед перед собой, не боясь визуального контакта с партнером. Чуть выдвигая вперед грудную клетку на деловой встрече, да, например, вы легче привлекаете к себе внимание, заставляете внимательно прислушаться к вашим словам. Так, давайте еще про движение челюсти и, наверное, хватит сегодня. Об уверенности в себе также можно следить по степени подвижности челюсти во время речи. Да? Чем шире раскрывается рот, тем отчетливее дикция, как мы испытываем, да, стресс или страх. Мы склонены напрягать мышцы, да, челюсти. Речь становится менее внятной. Когда расслабленные челюсти, да, мышц, есть специальные упражнения. Одно из самых простых – произносить свое имя в процессе зевания. Само собой, выполнять это упражнение можно перед выступлением или разговором, а не во время него. Ну и давайте про прямую спину еще вот расскажу. Люди со здоровой самооценкой, да, распрямляются во весь рост, становятся на 2-3 сантиметра выше. Они слегка вытягивают шею, смотрят собеседнику прямо в глаза. Посмотрите любой фильм, да, например, вот о Джеймсе Бонде. Вы заметите, что почти все герои там стоят в такой же позе. Однако по опыту, что в контексте, да, деловых встреч, один из элементов позы Бонда лучше поменять. Вам уже не холодная убийственная усмешка, да, а темная дружеская, теплая дружеская улыбочка, да. Если партнер будет считать вас душевными и дружескими, дружелюбным человеком, в общем, то это приятное ощущение распространяется на те услуги, которые вы хотите ему предложить. Дружелюбие, сочетание с уверенностью в себе повышает шансы на ваш успех. Вот такие коучи, небольшой ролик, так скажем, вот таких мимических движений, жестов, жестикуляций, языка тела. Я в следующем видео буду рассказывать больше об этом. Может быть, кому-то это и не понравится. Я не знаю, кому-то, может быть, вдохновит и будет уже знать, что язык тела важен для человека. Ну что ж, я на этом с вами прощаюсь. Желаю вам белой дороги. Подписываемся, ставим лайки, не стесняемся. И встречаемся в новом ролике. Белой дороги!